Знаете ли вы, что Фредди Меркьюри родился с четырьмя лишними зубами, что дало ему уникальный вокальный диапазон, который выделил его как легендарного певца? Невероятный вокальный диапазон Фредди Меркьюри охватывал 4 октавы, позволяя ему брать такие ноты, о которых большинство певцов могли только мечтать. Его харизма и сценическое присутствие покоряли зрителей по всему миру. «Я не буду рок-звездой, я буду легендой». Фредди Меркьюри.